Услышать? Всем привет! Сегодня смотрим спарринг Пинской волны и Крумкачев. Игра проходит в манеже Пинской академии футбола. Светило солнце с утра, но буквально полчаса назад прошел град, так что, в принципе, выбор манежа оправдан. Надеемся, что команды сегодня покажут хорошую игру. Есть у меня состав НФК Крумкачи. Нет, правда, состава Пинской волны, но будем разбираться по ходу. Стартовый состав Крумкачев. В воротах 14 номер Станислав Клещук. 3 номер Крис Инсаен. 33 номер Игорь Маслов. 25 Денис Любимов. 28 Иван Мамаханов. 8 номер Михаил Колядко. 5 Виталий Лихтин. 24 Филипп Рудик. 11 Константин Казаков. 19 Николай Зинько. И 10 номер Александр Яцкевич. Посмотрим, как этот состав сегодня проявит себя. Я думаю, что будут замены во втором тайме, ближе по ходу первого тайма познакомимся с теми, кто у нас в запасе. Наши оппоненты сегодняшние: волна в оранжевой форме, Крумкачи в традиционной черной. Вон. Стоит или играет? По-моему, он. Олег, это Баск там на дальнем фланге? Ну вот мы видим, одного футболиста точно узнали Пинской волны. Это Паша Баскаков. Игра началась. Судя по всему,
Интересно, какую тактику сегодня изберет Сергей Кузьминич на эту игру. В прошлую субботу у болельщиков была возможность прийти и посмотреть вживую игру Крумкат-Шоу в Минске против Энергетика. Получился бодрый матч, счет 3-3. Уступали по ходу встречи Крумкат-Ши со счетом 1-3, но смогли собраться и исправить ситуацию и добиться почетной ничьей в интересном матче. Саша Яцкевич с мячом на вес, удар, и Зенько наносит первый удар по воротам. Получилось точно, но не очень сильно, и вратарь справился с этим ударом, зафиксировал мяч. Так вот, как минимум одного игрока Пинской волны мы с вами знаем, это Паша Баскаков, который провел 2 года в Крумкат-Шах. Во второй лиге помог команде выйти в первую лигу. И в прошлом году, вот в межсезонье покинул он Минский клуб и присоединился к пинчанам. Техничный футболист. Подача с фланга уходит мимо ворот, и Клещук будет вводить мяч в игру. Я просто даже... Что он говорит? Что говорит, лучше икру написать, чем икру. Судя по всему, в 4 защитника начали матч Крумкат-Ши, 2 центральных и по 2 крайним защитникам. Один из самых интересных игроков Крумкат-Шоу в этом межсезонье, Кристиан Инсаен, начинает справа в обороне. Не дали Крумкат-Ши пинчанам бежать в контратаку и на просмотре в команде Сергея Кузьминича находится из тех, кто сегодня на поле, номер 33 Игорь Маслов, 25 Денис Любимов и 28 Иван Мамаханов. Опасный прострел, и первый угловой матч будет. Первый угловой? Не было угловых? Угловых не было еще. Посмотрим, как стандарт этот разыграют вороны. Михаил Колядко. Будет выполнять угловой. В прошлом матче именно точно удар Колядко принес ничью с Энергетиком на 89-й минуте. Рудик поскользнулся и точная передача практически. Рудик вывел 1 на 1 Зенько, но вратарь успел первым к мячу. Хорошая передача. Рудик поскользнулся, едва волна не наказала за это, но не успели выйти в атаку. Опасный момент. Не было, да? Лихтин немножко потерял позицию и потерял даже, точнее, мяч, и пришлось партнеру подстраховать. Италия. Но арбитр подождал немножко и показал нарушение. Ну, ничего там опасного, грубого не было, но решил судья свистнуть.
Пришли болельщики, несмотря на не самое, наверное, удобное время, и игру в манеже поддержать свою команду и посмотреть на Крумкат-шоу. Думаю, где-то человек 70 в манеже сейчас находится с разных сторон. Но поскольку здесь нет трибун, то все стоят по периметру поля. Итак, штрафной. Ну вот первый опасный момент. Зафиксируем. После навеса сильный удар выше ворот нанес 5-й номер Волны. Прессинг. Идет Волна, пытается не дать Крумкачам выйти. И вот сейчас обрезался 25-й номер. Вот этот момент, конечно, должен был открывать счет нападающей Волны. Там, по-моему, даже Баскаков был. Это был Баскаков, но чудом не попал по воротам. Это произошло после обрезки 25-го номера Крумкат-шоу Дениса Любимова. И еще один момент. У пинчан что-то пожарить начали. Сами все привозить Крумкачи. Может, наоборот, чудо не произошло. Вот так уже в начале матча могли игроки Волны открыть счет. Сначала Баскаков немножко промахнулся, а потом уже Клещук спас ворота после выхода 1-1. Так быстро ворочаешь. Интересно, показалось, что арбитр дал свисток за фол в нападении, но оказалось, что наоборот, и Волна, если бы немножко были расторопнее игроки, то могли бы провести атаку. Показалось, что поменялись позициями сейчас Зинько и Яцкевич, но Яцкевич возвращается на свой левый фланг. Пока как-то не может войти в игру левый защитник Крумкат-шоу Денис Любимов, если не ошибаюсь. Было пару моментов, когда он опасно для своей команды отдавал передачи или промахивался мимо мяча. Но посмотрим, надеюсь, что наберется уверенности парень и больше таких ошибок не повторит. Вот, наконец-то показал фол арбитр в сторону оранжевых. И Филипп Рудик на позиции опорного принимает мяч и поднимается повыше. Судя по всему, он играет сегодня в центре поля. Высокий прессинг Волны заставляет довести мяч до Клещука. И сейчас посмотрим, что Михаил Колядко будет делать. Но там призывает арбитр Колядко не отвечать на провокацию соперника. Там и
играть в рамках правил. Желтую карточку получит Колядка. Видимо, по катящемуся мячу ударил, но арбитр решил выдать предупреждение. Опять обрезались и опять быстрая атака. Баскаков под 83 номером рвется в атаку. Навешивает. И центральные защитники выбивают мяч на угловой. Да не могу сказать, что волны какие-то комбинации проходят. Скорее, моменты возникают после ошибок Крумкачева. Посмотрим, как разыграют этот стандарт хозяева. Можно в контратаку убегать. И... Ой-ой-ой-ой-ой. Мне кажется, красную карточку получит Яцкевич. Нет. Ну, ограничился желтой, но здесь, в принципе, такой был опасный момент. И вторая карточка у нас в пассиве. Буквально за несколько минут получили желтые карточки Михаил Колядка и Александр Яцкевич. Оказывает помощь игроку волны докторский штаб. Возобновилась у нас игра, и пинчане начинают свою атаку. Дальний заброс. Умело прикрыл мяч корпусом Иван Мамаханов и один из двух центральных защитников сегодня Крумкачев и отворот. Опять высоко прессингует волна и не дает разыграть мяч. Ну вот, кажется, Колядка удалось довести мяч до центра поля. И здесь Рудик. Пас на любимого. Ой-ой-ой. Лексин показывает любимому подняться выше и не дать волне разыграть мяч. Просто разыграть мяч, там будет аут без лицевой линии. О, Александр Яцкевич увел мяч за боковую. Опять аут примерно с той же позиции. Не удалось Воронов завладеть мячом, и волна переходит в атаку. Ни одного момента пока не создали минчане у ворот волны, но, ну, разве что не считая удара, слабого удара Зинько в самом начале игры.
Хорошая передача на Баскакова. Догонит ли мяч Павел? Догнал, но там защитники подстраховали и... Опасная атака может получиться. Баскакова важно здесь не фалить. Опять подача и Александр Яцкевич успевает выбить мяч вперед. Долго владеет мячом Волна и угловой. Никак не удается отобрать мяч у оранжевых, и Баскаков идет подавать. Неплохо Паша исполняет стандартное положение, все мы это знаем, да, он может штрафной пробить, и вот сейчас будет подавать угловой. Получился удар с подбора, но Клещук на... И сейчас Любимов один. Может получиться опасная контратака, хорошая передача. И снимает с ноги у Казакова мяч защитник. Неплохо Любимов отдавал. Поторопились сейчас там с вводом мячу Кристиан и Лихтин. Николай Зинько отдает на... Филипп Рудик отдает на Яцкевича. Неплохо Лихтин по задумке отдавал. Не очень точно получилась передача у Кристиана, но ему сложно было там добраться до мяча, там мешал защитник. И уже что-то вот похоже на атаку. Опять фалит Яцкевич, и следует ему быть осторожнее. Я думаю, что если будет случиться удаление, то, скорее всего, с правом замены, но все равно не хотелось бы терять такого важного игрока. Лучший мяч ходит пока у пинчан. Очередной раз Любимов отдает мяч сопернику. Не идет пока у этого левого защитника игра сегодня. Зинько выиграл воздух и едва не сбросил мяч своему футболисту. Посмотрим, как получится прессинг у парней в черном. Что случилось? Ага, здесь упал 9 номер Волны. Что за цирк? Олег, не ругайся. Микрофон. Вылечился? Попил водички. Очередная подача с фланга Любимова, и там Кристиан мяч выигрывает и, к сожалению, убивает за боковую. Но, тем не менее, атака Волны на этом остановлена.
20 минут сыграли команды, счет пока 0-0, но поострее выглядит хозяева, и что-то нужно делать Сергею Кузьминичу для того, чтобы а там уже Зинько нарушает правила в борьбе с защитником. Клещук успевает раньше нападающего там, потому что корпусом прикрыл за центральный защитник мяч. Просит тренер прессинговать. Вот ошибка получилась. Да, Волна хорошо прессингует наших защитников и опорных полузащитников, и получается таким образом часто забирать мяч. Интересно, что несмотря на то, что Волна высоко встречает, все равно продолжает разыгрывать низом мяч Крумкачи. Вот сейчас получилась неплохая передача. И нарушает правила в центре на Филиппе Рудике. Рудик отдает на Кристиана. Наш правый защитник возвращает мяч назад. Рудик опустился ниже и пытается начать атаку. Переводит на позицию. Переводит на Кристиана. Очередной раз. Лихтин. Ну, пока, не знаю, с моего ракурса плохо было видно, но зафиксировал боковой вне игры. Но атака была по задумке неплохая. Лихтин отдавал мяч на забегающего справа Кристиана, а в центре двое нападающих ожидали передачи. Может быть, не у Кристиана вне игры, а у центральной. Просто мы не... Баскаков принимает мяч, делает много касаний. Манеру этой игры мы знаем хорошо. Видели не раз в его исполнении. Вот уже и два игрока Крумкачев открывают нападающего. Не было нарушения. Просто раньше выйти. Костя Казаков с мячом. Быстро возвращается Волна, не дает бежать в контратаку, пока у них это получается. И опять же, без запасных моментов со стороны Крумкачева проходит игра. Ну вот хорошая атака может получиться, если Зинько развернет атаку. Любимый на левом фланге высоко поднимается и ждет передачу. Пытались в стенку сыграть там Зинько, Колядка и Казаков. Не прошла передача последняя. Филипп Рудик отдает передачу, и немножко не хватило техники Зинько для того, чтобы ее принять. Умная передача Рудика была нападающему на выход 1 на 1.
практически пробил крышу манежа этим ударом вратарь Волны. Вот любимый в атаке. Михаил Колядко. И заставляют разворачивать атаку через центральных защитников. Фил Рудик обрезал передачи, по задумке хорошая передача, но Кристиан вернулся и спас команду от пропущенного мяча, даже возможно. Подтолкнули Яцкевича, он на опыте просто подставился и упал. За спину мяч Казакову забрасывает. Вот так вот. Кристиан остается с мячом. И немножко не хватило для того, чтобы отдать передачу. Его тоже удар Лихсина не очень сильно, но мяч остается у Воронов и будет аут с левого фланга. Последние несколько минут что-то начинает получаться у Крумкачева наконец. Увидели мы подходы к воротам. Ну вот, уже ошибка, дождались ошибки Волны, и Саша Яцкевич будет подавать. И Зинько сбрасывал, но Казакову немножко не хватило для того, чтобы замкнуть эту передачу. Вот уже все ближе и ближе к воротам. 28 минута у нас началась. 0-0. Волна, Крумкачи. Спарринг в рамках подготовки к сезону. Любим. Любимов изменяется перед футболистом Волны. Там пробрасывал мяч крайний защитник и получил по ноге. Александр Яцкевич. Ну слушай, в корпус сыграл человек, и Яцкевич, он играет жестко, но в данный момент было не грубо. И странно, что арбитр зафиксировал нарушение. То есть это, да даже не английский футбол, просто человек сыграл жестко, поставил ногу и зафиксировал арбитр нарушение. Рудик недоволен действиями Зинько, потому что Николай ушел выше, и получилось. Но сейчас... И вот опять, который раз уже с левого фланга будет заброс, и очень опасно. Любимов пока, конечно, не впечатляет. Вроде старается парень, но нельзя сказать, что у него что-то получается. Рудик с Колядко не смогли выйти в атаку. Волна уже очень хорошую атаку проводит, и осталось только ударить. Сколько пасов? 5-6. Костя Казаков выбивает мяч ближе к центральному кругу, и Волна начинает очередную атаку. Опять владеет мячом Волна. Все футболисты Волны на своей половине поля, на нашей половине поля, точнее, на половине поля Крумкачева. Грубо играет Казаков и, скорее всего, желтую карточку получит или нет. Ограничится арбитр устным внушением. Не могу сказать, что грубо футболисты Крумкачева играют, но уже 2 желтых получили. И вот сейчас смогли 3-ю, но пожалел арбитр Казакова. Кристиан не уступает
на своем фланге. Нет так много атак слева, как справа у нас. Наши ворота. Кристиан вылез, да, и не отдал мяч соперникам, но, к сожалению, передачу получил даже неточную. И опять волна попытается по левому флангу разорвать оборону Крумкачев. Не уходит мяч, и очень опасно сейчас будет. Смотрим, как Николай Зинько мяч корпусом прикрывает и отлично прикрыл и оставил мяч у своей команды, и можно уже убегать в контратаку, но здесь больше уже футболистов волны. Отлично возвращается волна в оборону. Не получится в контратаке, скорее придется позиционно доигрывать. Борется команда за преимущество, за то, чтобы создать подобие опасного момента. Пока, конечно, тяжело. Возможно, на игре Крумкачева сказывается то, что команда под нагрузками. Вот так вот. Вот и удар 22 номера, очень опасный. Парень подключается к атаке. Уже не первый раз мы видим по правому флангу атаки. Соответственно, по левому флангу нашей обороны. Уже из пределов штрафной наносил удар. Повезло, что прямо в Клещука. А вот сейчас Любимов получает мяч. Это защитник. Ну и вот так. Михаил Колядко здесь. И вот передача, очень классная передача. И успеет ли Яцкевич? Нет, не успевает. И 9 номер его опережает. Отворот показывает арбитр. Неплохая передача была. Но не смог Яцкевич оказаться первым на мяче. 10 минут у нас до перерыва, чуть больше, и интересно будет, что предложит команде в перерыве Сергей Кузьминич, какие изменения будут по составу. Могу вам сказать, что в запасе у Воронов вратарь Валерий Фомичев, Владислав Кривицкий, Никита Макаров, Павел Гречишко, Артем Воронцов и Дмитрий Жданок. Все остальные футболисты, которые находятся с командой на сборах, по тем или иным причинам состав сегодня на матч не заявлен.
Кто-то занимается, как Чеботаренко, по индивидуальной программе. Заболел. Кто-то заболел. Кто заболел? Олег, кто заболел? Рассолька. А Павел Рассолька заболел, подсказывает. Продолжает жестко играть Александр Яцкевич, но там уже не первый раз. Ага. Яцкевичу показывают красную карточку. Странно, что 9 номер не получил желтую карточку сейчас. Олег, слышишь? Олег, ну логично было двоим давать желтую за взбучку. В общем, непонятно, с правом замены или нет. Олег. Не оговаривай. Что? Не оговаривай. Артем Мурашко, судя по всему, идет сейчас администратор нашей команды к волне интересоваться, можем ли мы выпустить вместо Яцкевича игрока. Ага. Но интересно, что сейчас будет, потому что никто пока не входит в игру. Вот и опасный момент очень. О, гол. Ну вот логично на самом деле этот гол, потому что волна выглядит пока интереснее, и рикошет получился там нашей штрафной, и нападающий из зоны вратарской опередил и Клещука, и защитника, и открыл счет в матче. Буквально только что удален был Александр Яцкевич за вторую желтую карточку, и открывает счет волна. Скор! Кто забил? Кто забил? А? Тихий. Пока продолжает Крумкадши играть десятером. Говорят, что не оговаривали момент касаемый удаления. Часто в спаррингах при случае удаления разрешают команда соперника вступить в игру вместо удаленного игрока запасному. Судя по всему, будет игрок в игру добавлен. Очень опасно было. Сейчас Рудик наносил сильный плотный удар в ближний угол. Еще одна подача. Колядка. От ворот. Удар от ворот. Но входит в игру, судя по всему. Даже здесь слышно, что ветер. Владислав Кривицкий, 81 номер, судя по всему, выступил в игру. Разрешили, да? Да. Или Воронцов? Нет, это Воронцов. Ага, вот такая вот. Это не Кривицкий, это 17 номер Артем Воронцов, который пришел в Крумкадши этой зимой из Ислачи. Уникальный человек, который провел почти 100 матчей за дубль Ислачи. Не хватило ему совсем немного, там 4 сезона провел, начиная с 16 лет, вот сейчас. Артем Воронцов занимает позицию, судя по всему, левого защитника, значит, тогда Любимов поднимается выше. Любимов, который в первом тайме совсем не впечатлил, но, опять же, неизвестно, что сказывается на спаррингах. Будем надеяться, что еще этот парень себя проявит. И опять будет удар с 9 номера. И очередной раз волна выходит на ударную позицию, отмечаем это. Более интересно в атаке команда играет, и, соответственно, все логично, что именно волна открыла счет в матче. Но, к сожалению, для нас пока атакующее действие крумкачам удается хуже. Вот расставились, Лифтин, передача на Казакова. Казаков врывался в штрафную, вратарь первым на мяче.
Заброс был по задумке очень хороший у Лихтина, отрезающий оборону, разрезающий на выход одному из нападающих. По расстановке вышедший на замену Воронцов занял место левого крайнего защитника, а Любимов занял место удаленного Яцкевича. Без подбора в центре поля прямо сейчас за волной, и, к сожалению, это не дает возможности крумкачам много владеть мячом, соответственно, проводить позиционные атаки. Кристиан, конечно, не уступает ни сантиметра на этом искусственном газоне своим оппонентам по правому флангу. По левому флангу атаки волны, а по правому флангу обороны Крумкачев. Очень самоотверженно играет наш защитник. И можно пробить. Что там случилось? Еще кому-то что-то предъявляется? Нет. Рудику наступил на ногу ему? Первая желтая карточка. Довольно грубые. Довольно много желтых карточек для спарринга у нас. Это уже получается 4-я, 3 Крумкачев, включая 2 Яцкевичу. И первая карточка игроку хозяев за нарушение на Филиппе Рудике. Опа. Ну да. Спорный мяч. Попадает мяч в потолок манежа. Скажи, что... Лихтин опасно пошел в подкат, в стык, и будет опасный штрафной. Все получается на подходах у штрафной волны, там сложнее уже в самой штрафной, но пока интереснее, конечно, выглядит пинчане и создает момент, очередной момент. Первый стандарт такого рода в этой игре, и посмотрим, как поставить стенку Станислав Клещук, а вратарь арендованный у Минского «Динамо» в этом межсезонье. Будет защищать Цвета Воронов в этом году. Составит конкуренцию Валерию Фомичеву за пост номер 1. Ушел Владимир Лойко, который был вторым номером в прошлом году. Ну вот так. Хороший удар Баскакова и прямо по позиции Клещука, и вратарь среагировал, выбил мяч на угловой, одной рукой перевел. Баскаков будет обычно разыгрывает. Баскаков будет сходить в штрафную справа, и будет сейчас сходить в штрафную, обыгрывать и подавать. Нет. Сыграли команды 45 минут. Что-то добавит арбитр наверняка.
Вот и Воронцов выдернулся и остался позади него нападающий футболист. Как-то немножко перемудрили там футболисты Волны, однако заработали аут. Потому что если 2 минутки может добавить, потому что оказывали помощь футболистам Волны. Было удаление Яцкевича, который занял какую-то паузу, пока Саша покидал поле. Очень слабо Михаил Колядко левой ногой. Первый тайм окончен. Счет 1-0 в пользу Волны. Перерыв.
Подожди, Иванова, блядь. Подожди. Все, можно? Нет? Давай. Должно начаться игра.
вообще. Ну, зачем сейчас было свистеть? Сразу смешно. Ловить решили. Важненько. Где стоит? Наверное, сейчас хочу на это набраться. Ну, я думаю, перерыв будет, как обычно. 15 минут. Уже 6 минут набрали. Что он, 200? А? Тема, ну не бойся. Ну, так не видишь на самом Продолжается у нас спарринг «Волна Крумкачи». Счет 1-0. В первом тайме открыли счет хозяева. Во втором тайме произошли изменения в составе Воронов. К сожалению, в самом начале второго тайма получил травму Кристиан, правый защитник, который хорошо себя проявил в первой половине игры, но не сможет он продолжить матч, и вместо него на поле вышел 33 номер. Нет, там не 33-й, это... Олег, кто вышел вместо Кристиана? Маслов вернулся. Маслов вернулся, понятно. Вот он и есть, 33-й номер Маслов, да. В смысле вернулся? Но он был в первом тайме на поле. Он в основе был. С обратными заменами? Да. Ну, некого выпускать. Колядка сейчас будет запускать по флангу Казакова. Помогает Маслов. Но неточная передача.
Также на поле появился Дмитрий Жданок и Павел Гречишко. Убегает Волна в очередную атаку свою. Уже больше защитников Воронов, и придется позиционно перестраиваться пенчанам. 55 минут сыграли команды и Баскаков подает чуть выше ворот. С нашего ракурса показалось, что точнее удар с этого стандартного положения. Вне игры. Нет, не дал вне игры, интересно. Тоже показалось, что было. Ага, он здесь с нами тусовался. Баскаков развернул атаку очень хорошим пасом. И врывается по флангу Воронцова. Игрок Волны. Очередная ошибка. Жданок неплохо разобрался в ситуации, но и вот уже удар сейчас будет. Очередной удар по воротам Крумкачев. Пока можно сказать, что скорее Волна близко ко второму голу, чем Крумкачев к тому, чтобы счет сравняется. Но замена у Волны и что? Книжку выиграл. Хорошая передача Михаила Колядка и нарушает правила 33 номер Качев, который в перерыве был заменен, Игорь Маслов, но в первом тайме играл в центре защиты, но из-за травмы Кристиана пришлось ему вновь вернуться на поле. Очень надеемся, что у Кристиана все будет в порядке, и в ближайшее время он сможет вернуться в общую группу и готовиться к сезону. Ой-ой-ой, нарушение и показал Владислав Кривицкий, вышедший на замену в перерыве, получает предупреждение устное от арбитра. Пока в первом тайме было довольно много желтых карточек, также удален был с поля за 2 желтые карточки Саша Яцкевич, и воспользовались Крумкачи правом за удалением замены, то есть игру продолжает весь состав Воронов, а Яцкевич уже не сможет вступить. Очередной стандарт. Сразу несколько человек пролетело мимо мяча.
Очень рискованная передача, неточная. Если ты такие передачи отдаешь, нужно быть уверенным, что он все наводит. Филипп Рудик. Костя, двигай. Лихтин. Отдает на Воронцова. Мяч у Колядка. Уже Павел Гречишко подключился. Но благодаря прессингу Волна отбирает мяч у Крумкачева. То есть ничего не получается в атаке. Надо как-то арбитру, да, страсти успокоить, потому что товарищеский матч, здесь нет необходимости как-то накалять страсти. И обоюдное предупреждение. Что, Колядка удалили? Ага, Колядка тоже вторая желтая карточка. Получается, второе удаление у нас в матче, опять с правом замены. И выходит на поле еще один Никита Макаров, судя по всему. Ну да, как-то многовато нахватали наши парни. И входит в игру Никита Макаров. В прошлом году этот парень присоединился к Крумкачам. Не очень много играл, там в основном выходил на замену в концовке встреч. Но свой опыт выступлений в первой лиге имеет. Чаще всего играет опорным, центральным полузащитником. То есть, по сути, наверное, по позиции. Очень важно сейчас пытаться больше посоздавать. Вне игры. Рудик забрасывал мяч на правого защитника, который подключался в атаку. Гречишко призывает Лихтина подняться выше позиции и убеждает того, что в обороне он сам справится. Очень много времени было у Зинько для того, чтобы принять правильное решение, но, к сожалению, не удалось. И вот опять Воронцов, да, все отдает назад, не рискует наши парни. Рудик отличную передачу выдает на Зинько. Вот впервые за долгое время вошли мы в штрафную, но здесь пенальти, конечно, не будет. Очень, может быть, если было какое-то касание, то это не на пенальти. Нужно Зинько подниматься. И вот и сейчас уже Клещук хорошо сыграл, грамотно выбил мяч за боковую. Еще одна замена у Волны. Освежает игру тренер Хозяев. У нас 65-я минута на табло и счет 1-0 в пользу Пинской Волны. Одному Зинько тяжеловато в атаке приходится. Жданок вышел на подмогу. И есть еще Костя Казаков, который весь первый тайм отыграл. Но пока свежести какой-то не хватает Воронам для того, чтобы
пытаться на равных как-то или с преимуществом играть. С волной. Пятая ровно. Что-то неправильно? 24. Нет, правильно. Просто фотошоп открывал на угол. Зачем? А? Зачем? Чтобы написать на фото. Как. Баскаков входит в штрафную, передача на дальнюю, и там, кажется, попал Баскаков в стойку ворот навесом. Это, не думаю, что это был удар. Напрыгнул на игрока Крумкачев, футболист Волны, и штрафной. Очень опасно было. Баскаков в очередной раз прорвался по флангу, там обвел нашего 33-го номера и Жданок поучаствовал в игре наконец-то. Ого, какой обрез от опытного Гречишка. Нет, это не Гречишка. Или Гречишка. Да. Никита Макаров. Казаков разгоняет атаку. И не получилось передачу у Макарова. Могло бы быть неплохо, могли бы в 3-3 выходить, но пока ничего не получается у Крумкачева. А у Волны проходит очередная атака. Рудик борется за мяч, отдает передачу и вне игры поставил. Рудик хорошо отборолся, не потерял мяч, но Зинько забежал на шаг на 2 в положение вне игры. Рудика сегодня много довольно на поле, видно его и выше по позиции, и опускался на опорную зону в поисках мяча в первом тайме. Сейчас немножко поднялся. Вот как раз именно Рудик перехватил мяч. К сожалению, не точная передача, но желания очень много, класс присутствует, и надеюсь, что команде в этом году он поможет. Жданок отдает на Казакова. Вот опять Рудик, опять на позиции опорного полузащитника, и, к сожалению, опять не точно. Хорошая передача, и защитник, нападающий пытается опередить защитника, но там что от ворот показывает. 1 на 1 оставался с Гречишко, нападающей Волны, но Павел не дал себя переиграть и болельщики ждут. Хорошо. Чуть быстрее начал мяч ходить у Крумкачева. Как будто включили вторую передачу. Но Волна перехватила мяч и переходит в свою атаку. Баскаков уже справа атакует, меняется местами все время. Фантазист. И же Лихтин ошибается в передаче. Очень много каких-то пасов в никуда у нас сегодня. Вроде бы простая ситуация, никто не атакует, и нужно просто передать мяч своему. А в итоге не получается.
К сожалению, не получается именно у тех, от кого должен исходить основной креатив. Это центральные полузащитники. Почему нет? Центр поля. Классная передача. И поздновато арбитр зажигает вне игры, показалось, что. Потому что нападающий уже готовился пробить, а пробежал лишних 30 метров для того, чтобы, 30, 15, 20, для того, чтобы просто отдать мяч на розыгрыш стандарта сопернику. Хорошо Жданов передавал Зинько, но там двое-трое его. Одного нападающего легко съедают пока и не дают даже момент создать. Николай Зинько пока лучший бомбардир Крумкачева в этом межсезонье. 3 мяча на его счету в 3 матчах. Причем в последней игре с Энергетиком дважды он отличился. Вошли мы в последнюю 20-минутку этой встречи. По-прежнему волна впереди, что-то... Ну, повезло сейчас, что арбитр не усмотрел это нарушение. И мяч снова разыгрывает через центральных защитников. Ну, нарушил правила в этот раз в борьбе с Гречишко нападающий. Жесткое было столкновение, и арбитр призывает возобновить игру уже Крумкачевым. Вот сейчас и Костя Казаков момент имеет, и защитник успевает блокировать. Очень опасный был момент. После обрезки, редкой обрезки игрока волны вывели Казакова, или на удар, или в штрафную, на опасную передачу, но Костя как-то, может быть, чуть быстрее надо было принимать решение, и успел защитник заблокировать удар. Рудик подает угловой и наносит удар 33-й номер нашей команды. С лёта. Если бы забил гол, было бы, конечно, очень красиво. Опять вездесущий сегодня Баскаков. Даже такие длинные передачи проходят у волны. Наши намерения не нравятся. Если наши намерения так не нравятся, то все осталось так играть. Значит, тренируют. Игру не прощаешь вообще. Перевод на правый фланг.
выжимает. Рукав волны, скорее всего, будет передача. Я думал, назад отдаст вратарю, но нет, сумел найти возможность дать передачу направо. И уже штрафной был игрок волны и заработал. Нет, не угловой. Поменял решение боковой и оказалось, что будет удар от ворот. Очередная замена у хозяев. И остается играть чуть больше, чуть меньше 15 минут плюс добавленное время. Пока сложно понять, за счет чего. Если стоит задача сравнять счет, то сложно понять, за счет чего это будет сделано. Стандартов особо нет на подходах к воротам волны. Позиционно так не получается, а контратаки они не дают. Так что, видите, замкнутый круг получается пока. Тяжело. Первая неделя сборов, под нагрузками команда находится. И очень... Ошибается сегодня вся команда, это даже, в принципе, очень много ошибок. В простых ситуациях Вороны теряют мяч и отдают его сопернику. Безопасно так. Удар. Клещук тащит, конечно, очень здорово сыграл вратарь сейчас. Далее выйти на ударную позицию. И с линии штрафной наносил левой ногой удар в дальний угол нападающий, но Клещук пока сохраняет счет 1-0. Точнее 0-1. Не хватает физической мощи Никите Макарову для того, чтобы корпусом мяч укрыть, и там защитник просто легко оттирает его. Ух. Не получилось. Наелся уже у нас 33-й номер, который в первом тайме играл центрального защитника, а в втором тайме вышел направо, на бровку, что, как всегда, сложнее, потому что приходится делать больше объем работы. Это Игорь Маслов.
прошел троих. Футболист волны. Это сумбур на дальней бровке. От нас плохо видно, что там происходит, но, судя по всему, аут будут выбрасывать Крумкаши. Ну вот передача, которая может привести к опасному моменту. Жданок забросил мяч на Казакова и заработали всего лишь аут, но надо подтягиваться, позиционно уже атака пойдет. Штрафной Казаков и Зинько. Что там? Ага, нарушение показывает со стороны футболиста волны. И сейчас может быть шанс на стандартное положение. Не вижу я, кто пошел подавать там. А, это Рудик пошел, 24 номер у нас. Филипп Рудик будет подавать. Вот так, сравнивая счет Крумкаши, получился курьезный очень гол. Казалось, что подача Рудика уходит за боковую, но там как раз Игорь Маслов достал мяч, 33 номер, и после ошибки вратаря счет стал 1-1. Вот закинул, получается, он рукой сам себе в ворота. Ну, бывает. И вместо того, чтобы увеличить свое преимущество, волна получила 1-1. Вот так вот. Ну, посмотрим, как последние минуты пройдут. У нас осталось 8 минут основного времени, плюс добавленное. Неожиданно, конечно. Да, всегда знаем, что стандарты Рудика – это опасно. И вот так вот. Едва не получили второй мяч. Вроде бы Клещук все правильно делал, но отскочил мяч на ленточку ворот, и там уже кто-то из защитников выбил. Хвалит Сергей Кузьминич Клещука за точную передачу на Воронцова. Но дальше уже так и не пошла. Рукой сыграл, как показалось, игрок, да? Рудик отдает на Жданка. Вот хорошая атака может получиться, там больше футболистов волны, но точная передача на Макарова. Главное сейчас Макарову. Ну, вырезал передачу довольно неплохо. Мяч шел, но на этот раз вратарь волны без ошибок зафиксировал мяч. И что? Очередной заброс в сторону Николая Зинькова. Уже тяжело 90 минут Николая выдерживать под нагрузками, но Жданок продолжает прессинговать оборону волны. Едва не ошибается второй раз вратарь, и очередное нарушение фиксирует арбитр. На самом деле, мне кажется, в товарищеском матче можно было бы и дать поиграть командам, но грубого сегодня ничего нет у нас. При этом у Крумкашова 2 удаления, оба с правом замены.
Опять дошло дело до удара. Я не знаю, даже мы не считали, но думаю, десятка наберется точных, неточных ударов по воротам Клищука. Вот и еще один удар. Догонит ли мяч Никита Макаров? Но нарушил правила. Первым на мяче был футболист «Волны». Никита не успел, поэтому пришлось ему класть руку на спину защитнику. Доиграй, говорит. Доиграй. Ну что, передача на Константина Казакова. Выходит 1 на 1 нападающий. И промазал Костя Казаков. Оказалось, что мяч уже в воротах на самом деле. Вот лучше, наверное, лучше, чтобы этот мяч залетел, чем тот, который залетел в итоге в ворота Волны, потому что красивая атака. Николай Зиньков отдал на выбегающего Казакова. Имели стопроцентный момент. Но стоит отметить, что и защитник там не выключился до конца и боролся, и помешал Косте спокойно принимать мяч, и поэтому, к сожалению, не отличился наш молодой нападающий. Забил в прошлом году Костя Казаков 1 мяч. У нас в последнем туре в ворота уже высшелиговой Белшины, тогда, которая к тому моменту решила все свои вопросы по выходу в элиту. Сумел отличиться наш молодой нападающий. Ждут от него намного, ну и ждем мы все от него намного большего, но то есть сумбур пошел в конце. У нас 88-я минута закончилась. Еще 2 минуты основного времени. Навес перелетает всех футболистов Волны и такая обрезка. Сейчас очень опасная атака может получиться. 3 в 3. Передача не получилась. Передача во фланг и угловой. Один из последних стандартов в этом матче. Мы сейчас увидим. Один Казаков остался впереди. И опасный момент. С полукруга перед штрафной площадью бил футболист Волны, но чуть не точно. Ну что, посмотрели мы с вами спарринг. 4-й спарринг Крумкачева в этом межсезонье. Сложно сказать, что эта игра могла понравиться кому-то из болельщиков. Ну, счет 1-1, но он не отражает положение как бы на поле. Больше атаковала Волна, больше получалось у них каких-то сочетаний, передач, опасных атак. Крумкачи же сравняли счет после ошибки вратаря и подачи стандартного положения Филиппом Рудиком. Ну, самое главное, я надеюсь, что
Кристиан и другие парни восстановятся и не будут подвержены травмам. Вот еще одна атака может получиться. Девятка волны атакует. Но вот интересно, да, арбитр, получается, мелкие фолы сегодня свистели, а сейчас, получается, человек получил повреждения. Надеюсь, опять же, ничего серьезного, там не имеет смысла получать там какие-то жестко играть на 92-й минуте спарринга, но думаю, что это Зинько, кстати. Так вот, 92 минуты отбегал. Кто? Травмы? Заканчивается у нас встреча. Я думаю, что будет возобновлен матч после оказания помощи Николаю Зинько. Вроде как поднимается он сам, без помощи докторов, слава богу. Все в порядке. И уже арбитр сейчас будет свистеть об окончании этого спарринга. Продолжит Крумкачи подготовку к сезону в Пинске. В субботу игра с Минском на Минске с основным составом. Продолжительно в час. В Минске. И больше до этого не будет игр. С 26-го. 26-го? Ага. А вот мне подсказывает директор клуба Олег Давидович, что 26 февраля здесь будет матч на этом же манеже против команды второй лиги Дю США Стэнлес. А в следующую субботу, внимание, очень важная информация, Крумкачи приедут в Минск и сыграют с основным составом футбольного клуба Минск на Минске. Следите за нашими соцсетями, там будет вся информация о том, во сколько начнется матч и другие новости команды. Воронцов немножко подталкивает. Ой. Нарушение правил. Тут уже нарушение. Да. 94-я минута подходит к концу. Была у нас остановка. Получил травму Николай Зинько, восстановился. Дима Жданок. Неплохо Жданок вошел в игру. Особенно мне понравилась половина второго тайма его исполнения. Как-то часто встречался с мячом и все. Закончился у нас матч. Счет 1-1. Спасибо Пинской волне за спарринг. Спасибо, что сегодня смотрели нас. Готовимся к сезону вместе.